Добрый день, доброе утро. Сегодня я рада приветствовать всех наших зрителей. И, как обычно, по графику, по нашему, по нашей программе у нас громадская премиальная с депутатом. Сегодня у нас громадская премиальная Михаила Кириллов, депутат Ревенской областной рады. Дуже приятно, Михаила, что вы с нами, что, что, что вы с нами спифросуете с каналом Ukraine, Media, комьюнити» и наши встречи уже стали регулярными. Я надеюсь, что мы приносим вам пользы. Не знаю, как насчет нас, но нам очень приятно иметь дело с депутатами, с представителями власти. И я надеюсь, что это помогает развивать наше грамматическое суспельство. Михаил, я знаю, что мы в прошлой программе было много вопросов к вам от ваших жителей, от ваших выборцев. И вы сказали, что вы будете отвечать на эти вопросы. Я бы хотела построить нашу встречу сегодня таким образом, чтобы вы ответили на вопросы, если есть ответы на эти вопросы. И вторую часть мы бы, мне бы хотелось с вами обсудить, ту ситуацию, которая происходит сегодня в Украине, а именно, даже не знаю, как сказать это, пытаясь помягче, нас лишили, лишили возможности быть частью Евросоюза, по крайней мере, лет на 20 точно. Спасибо большое, Михаил. Добрий день, да, ну, перейду на рідну мову. Доброго yeah. дня. Дуже приємно мені так само, що ви надаєте таку можливість для того, щоб можна було поспілкуватися з аудиторією, яка є в просторі, просторі необмеженому, в інтернет-просторі. Так що я вам дякую. Відповідно, я, можливо, розпочав би з того, що. Ті питання, які мені я отримав в минулий раз, я б хотів так коротенько пройтись по тим питанням, розказати, можливо, яка ситуація, яким чином вони почали вирішуватись. І в якій вони сьогодні стадії знаходяться? Так, нам підключився зараз Сергій Струхевський. Якщо можна, ви виключите, пожалуйста, мікрофон. потому что мы формат построили, то есть мы обязательно вам дадим слово. Сейчас Михаил ответит на вопросы, которые, которые задавали граждане, а дальше мы будем, сделаем прямое включение из того места, где вы находитесь. Спасибо, Сереж, Выключите, пожалуйста, микрофон, потому что идет фон и мешает отвечать Михаилу на вопросы. Сейчас, сейчас, сейчас. Все, все люкс, відповідно. Спасибо. Я так коротенько пройдусь по тим питанням. Там до мене зверталися з питанням того, що в парку, в парку у нас в центральному імені Тараса Шевченка відповідно будується будинок стосовно того, яким чином. Це відбувається, чи е, всі якби правові процедури дотримані і так далі? Я цим питанням ще займаюсь до кінця, ще не розібрався, тому що там заплутане насправді питання. Вроді як порушень немає, але є прецедент того, що ну, в парку будується. Парку будується пути тому це питання відкрите. Я звернувся до усіх якби, служб е е компетентних, е в вроді цього питання, і на сьогоднішній день кінцево воно є в роботі, але кінцево я не отримав ще кінцевого якогось, скажімо, з кінцевих відповідей. І сьогодні ще рано робити якісь висновки далі. Цікаве було питання стосовно е того, що Рівненська обласна лікарня відповідно там немає. Можливості немає пандуса, так тобто є дитяче відділення, і дітей просто носять на руках, наприклад, ті батьки, або люди, яким потрібно занести дитину, мають на руках носити дитину до лікарні. Відповідно, так само я звернувся до. Начальника охорони здоров'я стосовно того, щоб вони вирішили це питання, це громадські активісти почали також підключатися, і питання зрушило з місця, тому що до нас приїжджав колишній міністр молоді та спорту, такий пан Павленко. І от вони якраз акцентували питання так само на цій проблемі, що от немає. Хоча ми, як обласна рада... Це не ми обласна рада, але в минулій каденції виділяли на ремонт приміщення там десь близько 19 мільйонів. Але видно, цих 19 мільйонів не вистачило для того, щоб зробити звичайний пандус. То це питання якби розглядається, і на, на першій сесії, яка у нас буде, будуть зміни до бюджету, і я відповідно буду вносити пропозицію стосовно того, щоб ці кошти на пандус були виділені і. Були нормальні умови і можливості для того, щоб людина, яка приїхала з дитиною, могла не на руках заносити в лікарню, а відповідно по пандусу в нормальних умовах доставляти. Ось. Далі питання. Дуже цікаве питання, хочу просто поділитися. До мене зверталися батьки одної школи Рівного. Там є така проблема: криша тече вже дуже багато років. І Відповідно, куди вони тільки не звернулися, як завжди, звичайна відписка будуть кошти там завтра, післязавтра, в слідуючому році, через два їх, їх не буде і так далі. <сум> та. Відповідно, е я зустрічався з батьками, з батьками. Ми я пішов, насправді вони мене запросили, подивився спортзал. Ну це просто жах. Там е діти мають займатися в спортивному залі, там де грибок. Вже видно багато років запах, ну просто, скажем, умови для наших дітей ну, недопустимі. І я, відповідно, так само звертався до мера, звертався до начальника управління, зробіть, зробіть відремонтуйте дах, тому що там сьогодні навчається дід. Так само отримував звичайні відписки, що будем, зробимо, проєктно-кошторисну документацію робимо, коли зробимо, не зрозуміло. Ми Звернувся я після того в МЧС, в МЧС стосовно питання перевірки, перевірки. Як взагалі конструкція чи не є порушена конструкція, тому що ну, якщо багато років тече дах, можливо, є порушення, порушення, і потім може бути якась, скажімо, небезпечна ситуація. Відповідно, звернувся в МЧС в санстанцію для того, щоб вони перевірили умови. І Є рішення того, що цей спортзал закривають. І чому я це розказую? Мені перезвонили, мені дзвонили батьки і каже, ми дякуємо вам, дякуємо вам. Спортзал наш закривають. І ми мися, що от такі дії призводять до того, що однозначно, коли закриють спортзал, то його знайдуть гроші в резервному фонді, і його зроблять однозначно дуже швидко. Тому от така, от хотів просто розказати таку, знаєте, як для мене ну дуже смішну. ситуацию, но, соответственно, ты ищешь разнообразные способы решения виріш данной проблемы. Михаил, а можно я поделюсь с вами своим опытом, потому что я тоже здесь активно боюсь с Я не депутат, но я просто человек, который заинтересован в том, чтобы жизнь вокруг меня была лучше. И миссия моей организации, которую я представляю здесь сегодня в эфире, ICT Ukraine, наша основная миссия, мы работаем для того, чтобы жизнь в местных сообществ становилась лучше. И я вам хочу сказать, что я сделала совершенно простую вещь. Я просто написала заявление на имя начальника РЭУ нашего, отправила ему по заказным письмом, и в письме я сообщила, что если не будет заделана вот эта вот яма, если в нее попадет ребенок и соответственно, потом последствия будут в больнице, то лично он будет оплачивать оплачивать будет лечение в больнице и все, что с этим связано. Вы знаете, была моментальная реакция, моментально. То есть до этого я два года писала, и никаких действий не было. Поэтому, когда это было заказным письмом отправлено, и это уже документ, который можно является документом, который подается в суд и принимается судом как документ, сразу было все сделано. Поэтому просто нужно жителей немножко подкалывать, подковывать юридически, находить какие-то творческие такие подходы в нашей стране, надо их искать, находить. И, и просто если чем больше таких людей будет, тем лучше. Я думаю, что э, такие вопросы могут сами даже жильцы решать. Понимаете? То есть сама громада. Не обязательно депутат да, должен заниматься этим. Я думаю, что депутат может другими немножко вещами, более какими-то глобальными заниматься. Ну, мне так кажется. Просто мне кажется, с людьми нужно больше работать, да, вот в таких вещах, учить их, да? какие-то тренинги организовывать вот, на, на местах, вот, находить таких активистов, как я, вот, и помогать, с участковыми проводить тренинги. В общем, лечить наше общество, да? вот и все. Нужно находить докторов. Я з вами погоджуюсь з повністю, тому що у нас ну, якось так громада звикла, що чекають Месію, Месія прийшов і вирішив ці питання. Але я кажу, ну я ж, я ж не супермен, ну якби депутат, ну трошки, да, трошки супермен, якби, але ж я не, не людина, яка може все. Ну Михаил, ви станете суперменом, тільки в одному випадку, якщо само... люди будуть з вами, плечом тільки тоді ви будете дійсним суперменом. А якщо люди. Конечно, спортзал, это надо объединяться, это такой вопрос, который, конечно, это ваш. А обыкновенное заделывание ям или там покраска парадных по или еще что-то, мне кажется, это могут справляться жители сами с этим. Ну, это может быть мое наивное мнение, как всегда. Ну, я, это, это, я вам скажу, много таких поточных, я их даже не поднимаю, там где-то... За, наприклад, заасфальтувати там кусочок подвір'я чи там відремонтувати під'їзд. Я не акцентую навіть увагу, тому що це такі текучі питання, яких дуже багато, і відповідно має бути комунікація. Мені якби є проблема можливо в тому, що людина не знає, куди їй треба звернутися, так. І якби я відповідно беру на себе функцію того комунікатора, так якщо людина не знає, вона може звернутися до мене, а я вже далі, далі відповідно, якби знаю, куди краще звернутися, яким чином е має, треба зробити так, щоб воно було швидко вирішено, і так далі. Тому якби от е якраз депутати, то ну да я себе я, що... комунікаторами такими. Uh -huh. Ну, вот жаль, что Сергей нас э, покинул. Я знаю, что он, э, мы не дали ему возможности, но мы видели, как он жахливо выглядит сейчас. Я хочу прокомментировать, почему это жахливо потому что если бы мы э, сейчас моих друзей, которые в Киеве находятся, вывели бы на экран, мы тоже увидели бы уставшие лица, потому что люди провели на Майдане сегодня ночь. Это было 150 человек. Э, всего вчера вечером в Киеве на Майдане на залежности собралось около полтора тысячи человек и э, м, стараются активисты наши движения против э, против того, что э, украинский народ решили возможности быть, э, сделать какой-то маленький миллиметр, э, может быть даже меньше миллиметра, шаг в сторону Евросоюза. То есть этой возможность нашли, решили. Я знаю, что Сергей Штурхецкий, который зашел сейчас на эфир, э, он уехал в, на Майдан в Ровно. Там у вас какая-то акція, розкажіть, пожалуйста, подробно вете. Да, ну, я вам так скажу, що сьогодні це напевно не тільки в Рівному. Я так думаю, що це в багатьох містах. Сьогодні люди, які вірили ну, в те, що і мали бажання, і тішились тим, що ми э, все-таки починаємо якісь наміри щодо э, вступу. да, Приєднання до Європи вчора цей е, шанс, да, який дає зараз багато років, е, ми, можна сказати, втратили так? і відповідальність е, на себе на сьогоднішній день, я як бачу, ніхто не хоче брати. Тут стоїть питання зараз в тому, що аргументації того, що е, на Сході країни там звільняють, е, закриваються заводи. Да, Неможливо якби, працювати, тому що якби з боку Росії є якісь, скажем, умови е щодо погіршення ситуації, але питання, певно, стоїть того, що я розумію, що є там купка олігархів, да, там з десяток. Які мають ці заводи, але тут стоїть питання, чи 46 мільйонів людей майбутнє, взагалі всієї країни, 46 мільйонів людей, і скажем 10 якихось людей, які сьогодні не отримують прибуток. І відповідно, якби в Рівному, у нас да на 12 годину сьогодні збирається молодь. Так само я зараз хотів би, щоб так, трошки можливо, щоб ми закінчили да, не дуже довго часу. І так само хочу приєднатися до. Моїх друзів, колег, які там на майдані, до молоді, відповідно, так само хочу, щоб висловити свою позицію стосовно того, що моя думка і взагалі моє бачення, і всі люди, з якими я спілкувався на протязі всього часу, всі хочуть, хочуть і в Євросоюзі, і вони хочуть, щоб все таки угоду цю підписали, і колись, можливо, там в майбутньому ми стали одним з частинкою тої Європи, яка я на сьогодні. Вот. Михаила, а какие настроения у вас ровно в местной власти? Потому что и мы работаем, наша организация работает с органами местного самоуправления, и, и я знаю настроение там, да, э, что тоже хотят в Евросоюз, в принципе, и местная власть, то есть их, они понимают перспективы, они понимают, что им трудно будет работать, соревноваться, например, с менеджментом там, в Европе, но, в принципе, все готовы, учиться это вот мне, для меня кажется это самое главное что мы все готовы учиться вот и э, то что происходит технология которая используется по поводу таможенный союз или евросоюз мне кажется это просто технология и вы действительно сказали что это для маленького какого-то количества людей э, интересы и мы заложники все этой В этой маленькой группы. Мені би не хотілося, щоб це було вас в Бронської області. Ну я вам так скажу, що э, певно десь місяць тому назад у нас була сесія обласної ради, нам, нам було зініцівано питання щодо звернення до президента уряду і, і Верховної Ради э, стосовно того, що ми і представники територіальної громади нашої. Беремо на себе повноту відповідальність і звертаємося з тим, що мають бути зроблені усі можливі та неможливі дії для того, щоб угода мала бути підписана 28 числа. Це було направлено і проголосовано більшістю депутатів і скеровано це звернення. Але, ну, як на мене, взагалі все рухалось в бік Європи, от тільки буквально пару днів назад, я дивлюсь, що корабель розвернула на 180 градусів. І не зрозуміло, якби він куди він на сьогоднішній день почав нести. Я ж говорю, аргументи для мене особисто ті, що е, да, буде тяжко, ніхто не каже, що буде легко. Але ми сьогодні говоримо навіть не про наше покоління, ми говоримо там про майбутнє дітей, онуків і так далі. Тобто, треба дивитися на багато років вперед. Да, но если мы готовы эту, эту тяжесть на себе нести, ну, наверное, нужно это уважать, наше мнение, правда же, нашу готовность, мне кажется, нужно уважать. Это, а вы могли бы прокомментировать с юридической точки зрения, потому что я, честно говоря, не знаю, э, как это юридически происходит, что единолично два человека в стране приняли это решение, ну, или один принял решение, а ну, другой озвучил, и э, парламент, э, который накануне, так же, как и ваша, область, так же, как и ваша область, да, дала такой посыл, вектор, да, то есть Парламент принял единогласно, и оппозиция, и правящая партия приняли вектор в Европу. И как вот юридически когда происходит, что парламент принял вектор, а президент имеет право отменить этот вектор единолично? То есть как вот, вот здесь вот законодательно происходит? Ви знаєте, якщо говорити про законодавчий напрямок там юридичний аспект цього питання, то певно в Україні взагалі питання юридичної площини ну, сьогодні нікого не цікавить, тому що ну насправді закони не виконуються. Всі якісь юридичні моменти, тут треба забирати юридичні моменти, тому що аргументації є багато, так тому що да насправді визначилась держава і так далі. А сьогодні, не сьогодні, вчора уряд уряд. Зробив таку заяву і так вирішив. В принципі, ну це зовсім неправильно і ну так не може бути. Тому що е, я вам так скажу, що якщо брати соціологію порівню по Рівненській області, так угу. то певно в 90% усіх мешканців а я дивився соціологію, що це десь 96-95% нашої області, е, хочуть хочуть, щоб Держава рухалась в сторону Євросоюзу, да, і угода була підписана. Тільки 5% мешканців за митний союз. Тобто ми говоримо зараз, ну які юридичні. Тут не може бути юридичних аспектів, це має бути тільки тут все питання в політичній волі. В політичній волі mm -hmm. того, що е, якщо ти сказав щось, то треба щось виконувати. Ви як знаєте, що е, навіть всі е, ті закони, які приймалися, і Верховна Рада. принимала на законодательном уровне вопрос щодо того, что що Украина рухається в Европу. Но сегодня все законодательные и юридические стороны нужно откидывать. Они сегодня ну, не работают, у нас сегодня юридическая часть этого вообще. Ну, мне кажется, что вчера активная часть Украины э, пережила шок некий. Мне так кажется. Вот Я, честно говоря, не знаю, как мы все, э, потому что я тоже часть, часть являюсь этих людей. И не знаю, как мы справимся с этим и что из этого получится. Я, честно говоря, не знаю, почему. Я вчера была на форуме организационном в Олимпийском, в Киеве. Это практически были все самые активные организации общественные Украины, собраны настроения проевропейские, но, вы знаете, я не заметила, не заметила только самого главного среди нас всех, что мы не можем объединиться. Вот это какая-то проблема существует. Мне кажется, что сегодня ситуация, вернее, вчерашнего дня ситуация, она ну, должна нас всех объединить. Ну, я с Вами погоджуюсь, что это как раз э, та складова, да, что-то такое объединяющее, что, возможно, дать поштов в том объединении. Потому что, да, на самом деле сегодня ну, вот, люди, в Роз'єднання так, можливо, це зв'язано з якимось, знаєте, соціальним явищем. Ну ну соціально низьке сьогодні ну дуже багато соціальних проблем. І за того кожен замкнутий десь в своєму там маленькому, якби колі, там, в своїх проблемах, і оце скупчення ну, нам не нам не дається. Михайло, мені здається, що якщо ми вернемся повернемося лицом к історії нашої, і наві сьогоднішнього дня, якщо ми вірні навіть к православію, то есть я не приєжений какой-то одной религии, я уважаю все конфессии, но любой, например, православие, это очень хороший пример. И оно нам показывает, что люди ведь туда приходят не в состоянии эйфории такой от успеха. Люди всегда в церковь ведут тогда, когда у них плохо что-то, да? зачем-то они что-то ищут. И, э, православ... и они понимают, когда попадают в эту общину, что вместе легче двигаться, да, допустим, если они ищут Бога, вместе искать легче. Ведь то же самое происходит и у нас в нашей жизни, возле наших домов, правда же? То есть люди просто должны понять, что легче, когда вместе. Даже вот эти социальные вопросы легче, когда вместе. Не когда один человек решает, а когда вместе. Именно в самые тяжелые моменты нужно вместе быть. Очень легко быть вместе, когда все хорошо, тяжело быть, когда трудно. Вот. И мне кажется, что вот, я не знаю, как ваши жители, вот, как ваши выборцы, они, как вы с ними работаете вот в этом вопросе. Есть у вас такое движение в сторону движение, людей? Движение в сторону людей есть, но да, я это, я это так само вычуваю, потому что вот, ну, дуже тяжко, как бы, зібрати, людей, чтобы их объединяла какая-то проблема. А почему вот я... тяжело? Вот как, Михаил, можете сказать, почему тяжело? Может быть, люди услышат, ну почему тяжело, может быть, они поменяются, немножко изменятся и поймут, что нужно что-то по-другому. Я вам так скажу, что мне кажется, что просто уже есть такой момент зневеры. То есть -то, тотальная зневера, и людина просто не верит в то, что может быть по-инакшему. И уже люди, как бы, очень сильно зневерены, и вот должен быть какой-то поштук такой, что даст, ну, как бы, какую-то новую надежду, да, там и новую куси рукой и вид видно, но тогда люди самое главное — это вот, если Ну нам... мне кажется, что нужно посмотреть, Михаил, мне кажется, Пуштов вот, ну, это наши дети. Можно посмотреть у себя в доме, если есть ребенок на ребенка, и верить в то, что у него будет все в порядке, да, и двигаться в эту сторону. Если у вас нет в квартире своих детей, то можно же просто посмотреть соседнюю квартиру, там есть дети, и просто, может быть, посвятить часть своей жизни этим детям. Вера, я имею в виду. Просто я верить в... в то, что. Жилання зробити цим дітям щось. там. Жилання, так. Да. Бажання і дітей зараз стоять питання, це треба, е, треба вчити вже якось людей по-іншому, щоб от ті діти, які ростуть, вони вже е, вони вчились і з дитинства їм е, виховувалось в них те, що все-таки треба не роз'єднуватися, треба спілкуватися, треба щось разом вирішувати. І це треба, щоб дитина з дитинства якби, до цього її, скажімо, привчати. Да? И тогда эволю, эволюционным шляхом оно будет, но это от нас зависит, потому что мы должны это объяснять, показывать своим прикладом, как должно быть. Все. Ну, Михаил, мне кажется, я сейчас с вами ну, общаюсь, я второй раз с вами, ну, первый раз я в прошлый раз была в эфире как гость, сейчас я как ведущая этой программы. Мне повезло, и для меня это великая честь эту программу вести, потому что лично вас я вижу открытость, я вижу готовность идти к людям. И это не технология, это не есть что-то придуманное. То есть за тем, что вы делаете, стоит просто большое что-то такое человеческое. И чем больше таких людей будет во всех областях Украины, тем лучше. И мне кажется, что люди просто должны это увидеть. И, и э, вы открыты, и они должны воспользоваться этим. Вот и все. То есть люди должны сейчас, в данный момент, вы говорите, пользуйтесь мной, пока я вот хороший. <связано> Может, завтра я буду плохой. <связано> Такое тоже бывает. В жизни человека всякое случается, и нужно людям тоже давать возможность делать ошибки. Мне mm -hmm. так кажется. То есть и, и мы должны научиться эти ошибки прощать. И вера тут ни при чем. Mm -hmm. Это совсем другие вещи. А верить всегда нужно. Mm -hmm. И я думаю, что все верят. И ваши выборцы верят в то, что будет лучше у их детей. А просто нужно здесь простые вещи научиться коммуникации да, друг с другом. Вот этого мы совершенно не умеем делать. И я думаю, что вот здесь нужно хорошо работать, находить какие-то технологии, может быть, которые позволят это делать. Согласен, да. коммуникация Комуника... моя будто и плюс від кожного робити, от кожного нас заложит в наше майбутнее. Как мы начнем работать, что мы хотим, от чего хотим, от того, в принципе, мы... Что хочет человек, то и отримает в конце. Михаил, мне кажется, еще знаете, что вот сейчас наш эфир символичный тем, что э, вы говорите на украинском языке, я говорю на русском языке, мы друг друга, мне кажется, понимаем хорошо. У нас нет проблем с коммуникацией, правда? И я хочу воспользоваться этой возможностью нашей вашей громадской премальной, и обратиться к людям, чтобы они не обращали внимания на технологии растаскивания по языкам. Языка здесь не причем. Мы хорошо и это наглядно сейчас видно, если люди нас смотрят. Правда, это видно, что никаких проблем это нет. Сто процентов, да. Общаемся с вами хорошо. Я могу также общаться и на русском языке. И на вот... я, но я могу, я могу, я могу, я могу размовлять украинскую, також, а, лежи с вами украинскую, потому что я люблю много помылок и это не очень приятно. Слухати, коли людина робить багато помилок. Одну помилку можна зробити, а коли це багато помилок, це не дуже добре. Я можу також спілкуватися і англійською мовою, це ну, не є проблема. Але там теж я роблю багато помилок. І якщо я роблю, я, я так думаю, що те, що ми робимо, ми повинні робити так, щоб було найменше кількість помилок. Тому мій вибір русский, тому що здесь я ділаю менше ошибок, і это естественным образом получать. Мне кажется, люди не должны выбирать депутатов по этой э, схеме. Правда <смех> же? <смех> эта, эта схема, <laughs> это просто как схема раскола, знаете, как есть на делить, <laughs> чем-то надо людей делить. Русский язык, украинский язык, и, слово, и так, Евросоюз, Метный союз, но это все манипуляции. Да, мне кажется, что если мы будем общим фронтом и дружить с Россией, и, ну это тоже, я сейчас скажу, банальность, которую мы слышим уже всю да, ну, 3 или 4 месяца, или то и больше, что надо дружить со всеми и одной ногой там, и одной ногой там. Я думаю, что мы все должны быть двумя ногами на э, глобальном понимании здесь на, на земной шаре. Независимо от того, Россия, мы, Евросоюз или Украина. Мне кажется, что каждому здесь есть место. Согласен, да. Мне кажется, что Украина как раз находится в таком положении, это сердце мира. Если мы откроем карту, ее развернем, это сердце мира. И вы знаете, что самое болище, огромное количество заболеваний сегодня процент связанные с сердечными заболеваниями. Наверное, поэтому мы тут так в Украине все, все ударя, ударяются а, все да. в сердечную зону. Вот. Но я в то же верю, что такие люди, как вы, они, они я думаю, что не смогут объединить вокруг себя людей. И эфир заканчивается сегодня, наша ваша громадская премалия заканчивается. Пожалуйста, пользуйтесь этой возможностью, приходите к нам. Мы всегда рады видеть хороших депутатов. Вот они у нас, правда, все хорошие, Ну, вот лучших депутатов мы готовы видеть у себя, потому что мы бы хотели, чтобы люди начали верить, да, возродить эту веру вместе с вами. То есть мы ваши союзники в этом. И я, знаю, что вы должны сейчас идти на Майдан. Да. Мы тоже с вами. Потому что тут даже вопрос не в Евросоюзе, мне кажется, а вопрос в том, что мнение должно быть учтено. Вам слово заключительно, Михаил, пожалуйста. Я выражаю исполнюющую с вами, да, и хочу поблагодарить вам за программу, за возможность, за хорошее связывание. И я вам так скажу, что я не знаю, там кто что Хто що вчора яку заяву робив, приймав, але я знаю, що е, так не буде. Да? І я знаю, що все-таки ми будемо в Європі, і наші діти будуть жити в Європейській державі, яка буде називатися Україною. Так що, а хто що підписував, це вже питання друге, і на сьогоднішній день, якби все залежить від нас. Тому якби я е, вірю в це, що все-таки все буде добре. Да? и мы будем в Европе, потому что это ну, самое важное. Дякую вам за увагу и всем дякую, кто с нами был. Это очень приятно было, и до новых встреч. Спасибо, Михаил. Я думаю, что ваши... пригласим ваших выборцев, которые вас слушают, приходите в эфир, не бойтесь, задавайте вопросы, мы не кусаемся. И, Михаил, вы видите, что это ваш депутат, который готов отвечать на ваши вопросы, вместе с вами идти, идти к лучшим делам. Приходите и не волнуйтесь. Мы вас тут не обидим. Все, спасибо, Светлана. До свидания. До свидания. Хорошего вам дня. Спасибо вам тоже.